Так, доброго ранку всем, <свист> поехали. Вчера было очень много матчей, поэтому прокомментирую очень много. В том числе там день нашей игры. Ну, сегодня Лига Европы, <свист> поэтому готовимся и много других матчей и Кубок Украины. Так, начну с Лиги. Севилья вильяреал Там этот э... в Севилье главный тренер э... Я забыл, как его... Ну, мне он очень нравился. Капитан сборной этой был. Аргентины. И состав вроде бы подкупил. Ну, что-то Севилья сдаёт. Э, сдает. Там сейчас возьму паузу вспомню. А вот. Матья Салмейта. Мне он просто очень нравился, как играет. Шикарный игрок был. Шикарный. Лучший признан был в серии А. Играл за Парму, вот эту знаменитую, когда Парма всех крошила выигрывала кубки, и кубок УЕФА, кубок кубков. И там такой состав был, который, ну, все мегазвезды стали. Начиная от Хуана Себастьяна Верона, Матья и заканчивая э, Буфоном, да. <coughs> мега было. А потом тренировал, и играл за Интер, Интернационалы. Признавался лучшим игроком серии А, Потом уехал в Аргентину Ривербейд тренировал э, с, с чемпионом Мексики стал с одной командой. И это сейчас он э, э, в этом Севилья. Я не знаю, что Севилья так играет, но Вилья реал вчера забил свои два гола и выиграл по игре. Сначала забил Оу Вай Сэй И, ну, черные, двухметровые. А потом Манор Соломон с передачи Микаутаза. Микаутаза прошел по фангу, отдал Все, вы, Ну, все сделал Микаутаза? <coughs> Джабриль Соу забил хороший мяч, но и не больше. Непонятная ситуация с этим. Реал Леванте или Реал Мадрид? Ну, там было доминирование Реала. Забил сначала внешней стопой красивый справа правого фланга Венису Жуниор потом Франко, вот этот Мастантоно, аргентинец, которого, ну, в Реале говорят, что великая звезда будет. Ну, забил в девятку, прошел, дал в ближнюю девятку. Ну, а потом к МБП еще раз МБП. Леванты были сметены. У Реала хоть и возред большой, но они в порядке. Эспаньо, Валенсия, ну, как я говорил, либо минимальная победа Эспаньо, либо ничейка. Валенсия вчера надежно сыграла в обороне. Это команда, которая играет вторым номером. Они первым не играют. Данжума забил. Это то, в этом был. В Жироне. Угадура. Ну, это лидеры Валенсии. И Испаньол отскочил. В самом конце Хави забил. Пуадо Хави. Атлетик Жирона Не ожидал я от Жироны такой прыти. Они вчера бились за каждый метр просто умирали, кроме одного игрока, Ваната. Вообще никакой, мертвый. Вообще конченый. И если он так будет продолжать, он закончит как Добик. Он худеет Добика в два раза, тот еле-еле ходит по полю это. Было у него два момента, один 70%, другой 100%, но он его запорол. Вместо того, чтобы не сбежаться с вратарем, отдать троечку низом, он начал обводить, потерял угол и, и все. Был стопроцентный момент у него. По зоне он открывается по коридору хорошо, потом он по полю не бегает, в верхней зоне у него прессинга никакого нет, отбора мяча нет. Он вообще, наши игроки не отбирают, ни Судаков, ни Ванат, ни Добик, они все только изображают отбор, имитируют. Вообще нет отбора, вообще. Сейчас тотальный футбол, сейчас футбол высокого прессинга. Если ты в своей зоне, то должен бегать и отбирать. Ванат просто мертвый, никакой. Точно такой, как и Судаков, хотя его признали вчера игроком матча. Меня вообще до балды, что там признают. У него вчера провальный матч. Кроме того, Гава больше говорить не о чем. Ну, забил гол у Нахи э, хороший. Там вышел Хилю, но у них очень толковый мальчик. Очень толково ведет игру. Это, я не знаю, что он на лавке столько просидел в Жироне. Но вчера Жирона вышел умирать за тренера, потому что там ребром вопрос поставлен, что на выход тренеру. Они вчера рубились, как вроде бы финал межконтинентального кубка. Атлетика был хорош, очень грубили, особенно в втором тайме. Э, забил быстро, а в втором тайме этот э, Хауреси Гисар, господи, вот эти фамилии из Бильбао. Карагер вчера дали, дали на этом матче кубок э, игрока, который всю жизнь играет за одну команду. Он за Ливерпуль играл. У них такой есть кубок. Но ну, они любят людей, преданных одному клубу в Бильбау. У них там такая фишка. Ванат никакой. А ну составы команд. Что тут этому Ванату поставили? 4 и 4. За какой член? И... Ну и ничейку они слабали. Зерона пила. Заслуженно отстояла ничью. Так... Но если она так будет продолжать играть, запоминаем, нет движения в его зоне, нету никакого отбора. Просто имитирует. Это бывает как шланг. Все. То ничего хорошего не будет. Ну и этот хиль, он обосрался в начале второго тайма. Много обрезок в шестой зоне. Шестого номера. Не надо туда давать. Сейчас люди выбегают прямо на него вдвоем. Вычищают мяч и все. И атака. И я сразу же скажу, вот это Рио Аве была игра Бенфики с Рио Аве. Судаков хоть и забил на 86-й, но потом пропустили на 91-й. Он никакой. Он борьбы нет, движения нет. Ходит по полю, пытается выехать за счет видения поля, что он кому-то что-то раздаст. Даже при том, что он подряд двух мячах забил мяч, если он не будет работать над, псих, над физикой, над темпом, над отбором, тем более он центральный полузащитник, ничего хорошего с него не будет. Мне вообще все равно там я живу своими мозгами, что ему дали MVP-матча. Ну, и у Бенфики там еще есть конь один. Вообще не нулевой. Плавит моменты, Это э, из этот э, крашеный такой. По-моему, Риос э, с Колумбии вообще, ну, он вообще не умеет пить. Самомнение, волосы выкрасил, бьет постоянно по каким-то горобцам. Он похож на вот этих наркодилеров, что в фильме «Нарки» на мотоциклах ездят, убивают всех. Его надо привести в чувство, потому что он в Бенфике плавит кучу моментов. Так, по Лиге сегодня будет еще матчи. Сейчас тут загружу. сегодня Хитафе Алавес. Да ну ближе ничья. Хитафе будет, конечно, биться, чтобы выиграть. Реал Соседат, Мальорка. Ну, Реал Соседат, они там летят. Мальорка, в принципе, в порядке. И если будет ничья, то будет хорошо. Но ему надо выиграть, Реал Соседат. Атлетика Мадрид, Рая Валикана. Ну, я думаю, сегодня Атлетика Мадрид все-таки выиграет. Может, а куда уже дальше? И вроде и состав хороший, и бюджет топ, но... Завтра... Ну, завтра скажу завтра. Так, были Кубки Италии. Милан разгромил Лечи. Я предрекаю Милану в этом сезоне высокое место в Лиге, ой, в лиге Серия. А. Они укрепились... Они укрепились сильными игроками. Пришли типа вот эти Ну, но ну, а все пришли, 5 или 6 игроков пришли, э, которые, ну, имеют за плечами колоссальный опыт. Ставка на взрослых людей, они, я думаю, э, они умеют, это профессионалы, которые ухаживают за своим здоровьем. Я думаю, что Милан в этом году в серии А и в Европе, ну, пошумит. Вчера у них был великолепный матч, они это, лечат, смели, смели. Ну, смели. Хименес забил Нкунку и Пушилич. И еще могли забить штук 6. Ну, могли 10-0 выиграть. И там, вот этот пришел Слацо Албанец. Он главный по этому по спортивный директор. Он умеет играть. И, ну, умеет набирать нормальную команду. У Динеза выиграл не в легкой борьбе у Палермо. У Палермо были моменты в самом начале, потом Денеза два легко забил. За там с правого фланга бегал, в середину с левой бил. В хорошей форме никого за Я даже за него забыл. Тут такая мега звезда был. Потом Леон Миллер, Леннон Миллер, а потом Патрик Педан на 93 -й. Палермо и когда-то из знаменитой команды, которая раскрывала многих больших игроков, с Аргентины. У них там хороший канал. Они превратились ну, в такое говным говно. Калери разгромил но ну, Там была долгая борьба. Но потом Калери во втором тайме включили. Э, Педали и все нормально. Сегодня парма специя. Ну фиг его знает, Понятно, что парма будет стараться выиграть. Верона Венеция тоже будет борьба. Очень равные матчи. Вчера был Кубок Англии, Кубок Лиги Англии. Ливерпуль, Саунгемптон. Была битва. Саунгемптон не забил своих 4. Могли выиграть спокойно, спокойно. Э, ну, в первом тайме было три лишь 4 момента у Саунгемптона. Они играли, кстати, в форме такой, как у Шахтера, желто-блокитный, очень красивый. Чем мне Шахтер сейчас не играет, непонятно. <связывающие> потом забил Усак первый мяч свой и Юга, Уга и Китике и Уга и Китике за празднование снимал футболки, получил красную но Саунгемптон должен был даже победить Ливерпульчера и вчера еще был матч Кубки Лиги Челси мучился с Линкольном Сити там в Линкольне Сити играет, это третья лига Англии Лига 1 Играет даже наш пацан. Э, в Карпатах тренировался и в Шахтере. Он даже отдал голевую передачу. Э, ну, потом э, Челси забили свои два. Ну, вторым составом играл Челси. Фухем выиграл у Кембриджа. Я не видел этот матч. У Игана проиграл у, у Икома, Но это ни о чем. И у бахнул вчера. Эвертон 2-0, а Брайтон разбил в Барнсли 6-0 на выезде. Кто еще там играл, сейчас посмотрю. Рекскем, это вот эта же команда, медиа команда, Абергарова Рейдинг. Да, Рекскем победил 2-0. Посмотрю сейчас, э, так отклонить, сейчас посмотрю еще, Так. Посмотрю, на каком месте идут чемпионшипы или команды, и потом э, паузу возьму. Посмотрел просто для себя, уже 6 игр. Медоусбро на первом месте, Сток Сити на втором, Бристоль Сити на третьем, Лестер Сити на четвертом. А Рекском идет на шестнадцатом. Ну, я думаю, у Рекскома две победы уже есть, одна ничья. Я думаю, у них задача не вылететь с этого с чемпионшипа, там остаться. У них бюджет маленький. И сейчас еще возьму паузу. А я смотрел, уже еще американские инвесторы пришли в Бирмингем Сити. Бирмингем идет на восьмом месте, 10 очей. В принципе, они в трех очках от второго места. Поэтому Бирмингем, видите, американцы взяли свой оборот и пошли вперед. Ну, интересно будет. Очень интересный проект этот чемпионшип. Буду за ним наблюдать. Ну а так, в принципе, все. Всем хорошего дня, всех обнимаю.